Всем привет, с вами Майнкрафтер Мэй, и сейчас в этой серии мы будем делать простейший камин. Начнем. Заходим в игру. Вот мы зашли в игру. Чтобы сделать простейший камин, нам понадобится для этого, для начала это место. Так, полетели на место, где будем делать простейший камин. Давайте вот здесь. Сейчас только вырубим. В общем, начнем. Делаем 2 вот таких лунки. Но я люблю 4 делать. Вот таких. Делаем 4 лунки. Берем. Вот этот адский камень. Так, берем адский камень. Выкладываем вот так вот. И теперь берем, блок лазурита, например. И вокруг него выкладываем вот так вот. Это чтобы там не загорелось, и всякое такое. Здесь вот так вот выкладываем. У нас получится очень прикольный камин. Лично мне нравится. Так, здесь тоже дырки заделываем. Вот такой каминчик получается. Вот, если вы делаете камин дома, то можно вот эту дырку оставлять и как делать вытяжную трубу. Как типа дизайн, труба, все дела. Так. Теперь берем зажигалку. Так, сейчас зажигалку найдем только. Берем зажигалку и поджигаем наш камень. Так, вот мы взяли зажигалку. И просто подходим и поджигаем камень. Только мы, правда, загорелись из-за того, что здесь трава. Но ничего, это не беда. А нет, блядь, беда. Ебать. В общем, не беда. Так, и можно даже вот здесь, в принципе, выложить также лазуритом. Или любым камнем, который не горит. Вот такой у нас получился камин. Так, даже здесь покрасивее вот так вот выложим. Вот так вот камин здесь хороший получился у нас. Вот этот камень, он может гореть вообще вечно. Конечно, если строите вы камин в доме, то не допустите того, чтобы рядом было дерево. А то сразу вся ваша халупенция сгорит. Можно еще, в общем, из решеток выложить, типа заборчик, что ли, небольшой построить. Давайте это выкинем, так. Вот можно вот такой заборчик сделать. Я его всегда делаю. Вот такой камин у нас получился. Если вам понравилось это видео, ставьте лайки, подписывайтесь на мой канал. Всем пока.